Этот сварщик из Таджикистана гений, а все потому, что он первый в мире додумался сварить электроды диаметров 1 и 2 между собой. Но самое интересное то, как он собирается их использовать. Его задачей будет заварить эту огромную щель. Использовав всего 7 электродов, с аккуратностью он прокладывает первый шов, затем все зачистив, мы видим идеальный первый шов. Самое интересное, это то, как он положит второй шов поверх первого. После заключительной очистки мастер получает не только идеальный шов, но и уважение всего Таджикистана.